Короче, пацаны, я не знаю, может кому-то понравится, может кому-то понадобится этот контент. Я живу в Германии, сами с Украины. Я прожил здесь три года, я ничего не получил. Ни квартиры, ни... То есть, ну, короче, полный трэш. У меня нету документов, то есть у меня просроченный украинский паспорт, у меня просрочено, получается, не то что, про... ну да, просроченный военник, и у меня нету загранпаспорта, но я смог выехать, типа, в критические дни, когда они там были. В общем, такая делюга. В общем, какая ситуация сейчас назревает? Ситуация назревает следующая, абсолютно. То бишь, я сейчас остался без жилья, остался абсолютно на улице. Короче, в двух словах, бомж э -э на самокате. Все, метро два. Вот. Я хочу попробовать просто сам один, без помощи друзей, без помощи мам, пап, кредитов и так далее, как говорится. Да? Просто хочу попытаться выжить. Не то, чтобы выжить, даже, знаете, а просто Ну Родники, ты меня поймешь, то есть.